Чтобы провести аускультацию сердца, нам сначала нужно поздороваться с пациентом, предупредить его, что будем проводить аускультацию сердца, и попросим его снять верхнюю одежду, и сами стоим справа для удобного обследования. Есть 5 точек выслушивания. Первая точка — это митральный клапан, который располагается на третьем межреберье слева. Вторая точка — это аортальный клапан. Она располагается на середине хрящевой грудной клетки, где соединены третьи ребра. Третий клапан — это клапан легочного ствола. Она располагается слева на втором межреберье. Четвертый клапан — это клапан трехстолбчатого ствола. Она располагается на хрящевой-грудной клетке, где соединены третьи ребра. Выслушиваем 3 точки. Последняя, пятая точка — это точка Боткина и Эрба. Она располагается справа на третьем межреберье. При обследовании не было выявлено никаких патологических шумов, тоны,